82А. Весело здесь. Все-таки это танк Т-90. Это VIP-трибуны. Я не удивлюсь, что там сейчас находится Шойгу. Итак, остается для Уганды огненная полоса. Спасибо, услышимся буквально через 15 минут. Ваш капитан Николай Федоров. Старший сержант Лю Юн, механик-водитель, старший сержант Лу Куэн. Вторая дорожка, красный танк, команда Республики Монголия. Командир танка, старший лейтенант Равдан Арион Болт. Наводчик-оператор, старший прапорщик Норгуй Мун Хревел. Механик-водитель, капитан Ванчиндорж Уганбайер. Государство Кувейт, третья дорожка, синий танк. Командир танка, прапорщик Сауд Мубарак Аль-Бауди. Наводчик-оператор, старший сержант Абдур Разак Машаль Асуа. И механик-водитель, прапорщик Юсеф Габлан Аль-Азми. Четвертая левая дорожка, танк желтого цвета, команда Республики Азербайджан. Командир танка, прапорщик Бадалов Аликарам Актай Аглы. Наводчик. Итак, друзья, ну что ж, прозвучал сигнал для того, чтобы экипажи заводили двигатели, мощнейшие двигатели. Итак, у нас 3 танка Т-72Б3 и команда Китайской Народной Республики на своем танке ТИФ-96. Это тот самый танк, на котором принимала участие команда Китайской Народной Республики в 2016 году. Друзья, мы сейчас посмотрим, какие результаты будут показаны Китайской Народной Республике. Команда Китайской Народной Республики, дан старт! Итак, стартует команда из Поднебесной, друзья мои, и сразу же молниеносно отправляется на участок маневрирования. Он же Змейка, механик-водитель маневрирует и ведет боевую машину, объезжая ограничительные столбы, которые выставлены друг от друга на расстоянии 15 метров. И должен также аккуратно выйти через проход шириной 6 метров. Итак, друзья, вы снова видите, справляется экипаж команды Китайской Народной Республики с первым зеленого цвета. Ну что ж, при выполнении этого сложнейшего этапа есть выстрел первой мишени и поражение мишени. Аплодисменты, друзья мои, но не зря я говорил, что команда Китайской Народной Республики это фавориты танкового биатлона, и все мы поняли, что в прошлом году первое и второе место в индивидуальной гонке было как раз таки за командами Поднебесной, третье место заняли наши военные спортсмены. Ну а пока ждем появления второй мишени. Мишень имитирует танк, и есть выстрел, вторая мишень стоит, и есть поражение! Поражение в небе. Друзья мои, очень очевидно, когда есть поражение. Но в это время команда Монголии получает старт и отправляется в движение мишень. Команда Монголии с первой мишенью номер 12. В это время наводчику-оператору. Так, а сейчас ведет стрельбу Азербайджан. Попадает в первую мишень номер 12. А так, друзья, ну что ж, внимание, перед трибунами
проносится красный танк. Республика Монголия. Поприветствуем аплодисментами, друзья мои. Сейчас команда Республики Монголия мчится дальше, приближаясь к сильному вертолетом. Там 96 Б, команда Китайской Народной Республики преодолевает Курган. В то же время скоростным участком, потому что все танковые экипажи славятся из Китайской Народной Республики своим профессионализмом. И вот именно в данный момент команда Китайской Народной Республики ревом двигателя танка ТИП-96Б преодолевает колейный мост, друзья мои. Ну что, нет нарушений, никакой штрафных площадок, отлично все получается у команды спортивистов. Итак, внимание, друзья мои, боевая стрельба по мишени вертолет. Есть попадание. Красная мишень. Ну что ж, финиша, не останавливаясь. До финиша буквально несколько сотен метров. Давайте поприветствуем команду Китайской Народной Республики. Громкие аплодисменты, друзья мои, это, безусловно, лучший результат сегодняшней индивидуальной гонки. Браво! Браво! Первый экипаж команды Китая ликует. Миллиарды представителей Китайской Народной Республики по всему миру. Потому что очень и очень прекрасный результат показывает команда. А в это время давайте посмотрим на мишень номер 25 дня команды государства Кувейт. Итак, стрельба по вертолету из зенитного пулемета калибром 12,7 миллиметров. Ну что ж, пока мы ждем результативности, вернемся к танку Китайской Народной Республики, который оснащен 125-миллиметровой гладкоствольной пушкой и автоматом заряжания. Пушка является копией российской 2А46М, той, которая установлена на танке Т-72Б. Длина пушки составляет 48 калибров. По боекомплекту 2 снаряда, 22 из которых заряжаются в автомате заряжания. Вы посмотрите, какой победный марш демонстрирует нам команда Китайской Народной Республики. Вот он раскрывается, красный флаг, государственный красный флаг команды Китая. А в это время на экранах мишень синего цвета, мишень номер 25 вертолет. Ну что ж, вот они, безусловно, победители сегодняшнего. До 90 километров. Сейчас, друзья, Это стоят танки, которые участвовали в танковом балете. Все, потихонечку я ухожу. Сейчас мероприятие завершается. Чуть-чуть я пораньше ухожу, чтобы попасть на автобус без очереди. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Будет еще много чего интересного. Я не удивлюсь, что там сейчас находится Шойгу. Министр обороны Шойгу.
Если не ошибаюсь, он идет рядом с морской формой, который военнослужащий. Да, вот он сейчас заходит. А эта делегация, которая его проводила, уходит. Мероприятие сейчас закончилось, танковый биатлон. Все покидают полигон Аладдина, Московская область. Сейчас на данном вертолете улетает министр обороны Шойгу. Все, вертолет взлетает. Все, отрывается потихоньку. Ветер становится. Ветер очень сильный. Смотрите на березу. Круто. Я никогда не видел, как взлетает этот вертолет так рядом. Вот здесь получается перехватывающая парковка. Вот подъезжает автобус, привозит зрителей с танкового биатлона. Здесь их высаживает. И все идут на перехватывающую парковку, где оставили свои автомобили. Большая такая парковка. Мест для всех хватило, без проблем. Это мы сейчас находимся в парке Патриот. Вот автобус приехал, который привез зрителей. Все хорошо организовано. Очереди никаких нету на посадку автобуса. Так что вот так все. Все классно. Вот такая вот звезда. Символ парка Патриот.